Добрый вечер, Киев Команда Кевин нашла очень много аргументов И поэтому конец света все-таки будет Не будет! Друзья, я давно хотел признаться На самом деле я не Рома я железный человек. А этого номера Робин Батя. Робин Батя, что ты разряжался, как папа, нормально же светит. Обычный житель Борщегонки в пустыне. Вот ты! Вот ты! Эй, пацан, Я курите? Нет. Вот ты! Постановка «Загадка». Угадайте, кто из этих людей венгер. Итак, случай в покер-клубе. А что это вы подсматриваете? Я кашаю, я все вижу. Уволился с работы и возвращается домой именно в той маршрутке, которая работал, но только в качестве пассажира. Вот сколько там людей лезет, ну сколько можно? А ведь и правда. Зачем так много людей брать? Ну то. Да. Водитель, сдачу с десятки. Вот вы все одинаковые, ему что, разорваться, да? Я слышал после Нового года, бензин дешевле станет, а проезд дороже. Наживаются на простых людях. Как мало вы знаете, как много вы судите. Сейчас нормально я на зло люблю. Владимирский централ. очень крутой серфер. Девчонки, привет! <звы> Социальная реклама. <звы> Друзья, как часто мы с вами не замечаем пьяного трудовика на последнем звонке. А между прочим, это его класс. Это мой класс! Друзья, у каждого в дворе был такой мальчик, который на разборке приводил старшего брата. Итак, в дворе. Не реви! сказал! Кто? Кто был? Этот? Не. Этот? Не. Кто? Я не знаю, там темно было. Этот? Не. Этот? Не. Этот? Да. Не. Друзья, в Украине очень много иностранных студентов. Итак, экзамен, ну, к примеру, в КПИ. Давай, заходите, следующий. Михаил. Здравствуйте. Я, короче, подготовился к зачету. Вот вам небольшой презентик. Что это? Моджо. Что это, моджо? Ну моджо. Я понял. Ну что это, моджо? Я не понимаю. Ну моджо, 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 натуралия. Э -э хорошо. Ты знал. Какой? Э -э ты с какой страны? Китай. Столица? Астана. Друзья в конце. Буквально вчера звонит Александр Васильевич Масляков. Говорит, привет, Юра, как дела? Приезжай ко мне домой, пойдем. Сауна банька, твоя любимая списка моря будет. Все как ты любишь. Я говорю, я бы с радостью, Александр Васильевич, только мне КВН. КНТУ. Меня тут ждут. Команда КВН Кевин. Главное, что вас ждали. Дякую по команде КВС